просим вас подойти ближе сюда для того, чтобы держать плакаты. Нас будут снимать. И мы вот эту картинку отправляем на Киев, потому что там пресс-конференция. Должны показать, что все жители Украины, все города Украины вышли на митинг. сейчас, сейчас бьет. Сейчас. Сегодня мы вышли на акцию протеста уже второй раз. Два раза мы уже были в Киеве, 9 числа и вчера. Уважаемые, вы знаете, что уряд приготовил нам всем подарок к Новому году. В связи с тем, что был два законопроекта по изменению податковый кодекс один уряд приготовил, второй комитет Верховной Рады Украины. Номер 3357. Мы выступали и против него, но очень долго ждали урядового законопроекта. И вот, наконец, 30 листопада он был опубликован. Антинародный кодекс. На базе этого антинародного кодекса хотели принимать бюджет.